Сегодня я попытаюсь ответить на часто задаваемый вопрос. Может ли Bulletproof кофе помешать аутофагии? У меня уже есть видео о том, помешает ли он вхождению в кетоз и пребыванию в нем. А теперь поговорим об аутофагии. Аутофагия — это потрясающее состояние, когда вы воздерживаетесь от еды, и тело начинает восстанавливаться, начинает перерабатывать поврежденные белки, микробы в организме, а также вирусы и кандиду. Организм начинает вычищать все это, и потребность в витаминах и питательных веществах заметно снижается, потому что тело входит в режим переработки вторсырья и действует очень эффективно. Когда наши тела создавались десятки тысяч лет назад, частые приемы пищи не были частью задумки. И в нас заложен отличный механизм выживания, который во многих случаях нас выручает. Клетки, так сказать, похожи на самоочищающиеся печи. Что же помешает аутофагии? В верхней строчке списка — глюкоза, белок и кортизол. Откуда он берется? Виной всему стресс. Понимаете? Стресс заблокирует аутофагию на раз-два. Но стресс — это, конечно, не про вас, я о ваших знакомых. Прием пищи остановит аутофагию. Так что для включения аутофагии мы голодаем, избегаем стресса и убираем из рациона глюкозу и белки. Жир оказывает наименьшее воздействие на инсулин, и это радует. Давайте приведу пример. Вы пьете Bulletproof кофе, добавляете кокосовое масло, масло MCT или даже сливочное. И не просто добавляете, а прямо много. Скажем, к примеру, калорий на 300-400. Да, это помешает аутофагии. Процесс просто остановится. Но если добавить немного, скажем, столовую ложку сливочного масла или столовую ложку масла MCT, это может слегка затормозить процесс аутофагии, но вряд ли значительно. Если же добавлять маложирные сливки, то помните, в них 1% углеводов и чуть меньше 1% белка. То есть речь идет уже об углеводах, тогда как в этих маслах углеводов нет. В принципе, можно добавить совсем немного масла MCT, и это будет, так сказать, идеальная пропорция. Но запуск процесса аутофагии зависит от нескольких факторов. Это количество потребляемых калорий. Мы только что говорили, чем больше калорий, тем ниже интенсивность аутофагии. Главное здесь найти баланс. Также ваше состояние здоровья и возраст. Если вам 18 лет и у вас быстрый обмен веществ, то аутофагия будет идти гораздо быстрее, чем у тех, кто переживает менопаузу. Но, предположим, у человека диабет, и он принимает лекарства. Это помешает аутофагии. Так что многое зависит от состояния здоровья. Чем оно хуже, тем строже вы должны быть к себе, употребляя все это. При крепком здоровье вам многое может сойти с рук. То же самое при быстром метаболизме. Если вы тренируетесь, то это поможет, ведь упражнения запускают процесс аутофагии, потому что вы вгоняете себя в стрессовое состояние и при этом еще и голодаете. От этого аутофагия только ускоряется. Но не забывайте о восстановлении, слишком высокий кортизол нам не нужен. А его уровень повышается от стресса из-за физических нагрузок. То, насколько долгие у вас интервалы голодания, тоже имеет значение. К примеру, вы едите 1 раз в день. И это здорово, у вас остается много часов для запуска аутофагии. Я бы сказал, на запуск аутофагии у вас уйдет часов 18, может 16, может чуть больше. Точно сказать сложно. Я говорю о 18 часах. Это грубая оценка, каким должен быть интервал голодания. Скажем, к примеру, вы выдерживаете точно 18 или 17 часов без еды и употребляете все это. Что ж, пользы от аутофагии, вероятно, будет меньше, чем если бы вы выдерживали, допустим, интервал голодания в 20 часов, плюс 4-часовое окно на еду. Как видите, простого ответа нет. Надо учитывать все эти факторы и реально оценивать ситуацию. Чем дольше интервал голодания, тем лучше. А еще важен уровень инсулина, поскольку инсулин тоже останавливает аутофагию. То есть вы можете сказать: «Я больше не употребляю углеводы», но у вас может быть инсулинорезистентность. А инсулинорезистентность приводит к тому, что ваше тело вырабатывает еще больше инсулина, в 5-7 раз больше.
Лишний инсулин не дает получить всю возможную пользу аутофагии. Именно поэтому плюсы аутофагии, например, долголетие, здоровая кожа, омоложение становятся видны спустя какое-то время после соблюдения здорового кето и интервального голодания, потому что это как бы фундамент для лучшей работы организма и значительного снижения уровня инсулина, понимаете? Так что все дело в правильном балансе. Не стоит также забывать о гормоне ГИП. Он вырабатывается клетками тонкой кишки. И вырабатывается он в ответ на прием пищи и усиливает действие инсулина. Так что важно не только избегать потребления углеводов, но и держать количество калорий на низком уровне. Но я думаю, если вы в довольно хорошей форме и добавляете небольшое количество одного из этих масел в свой кофе, вряд ли это создаст большие проблемы. Но нужно попробовать и посмотреть. Заметите ли вы улучшение состояния кожи, когнитивных функций, почувствуете ли себя моложе? И вот еще кое-что. На эту тему будет отдельное видео. Витамин D поможет запустить процесс аутофагии. Солнечный свет тоже очень полезен. Поэтому солнце плюс физические упражнения, а также голодание — все это только усилит благоприятное действие аутофагии. Что ж, кажется, мы обсудили все, что нужно. До новых встреч! Если вам понравилось это видео, поделитесь им с тем, кому оно может быть полезно.